Сегодня вечер воскресенье опять. И мы опять идем в Ливерну фильм. Сейчас опаздываем, так что мы бежим друг а, друга. Шесть минут до фильма мы еще не дошли до Ливерна. Ну, ну, мы там. уже решили начать снимать. Фильм на 6.20, сейчас уже там, без пяти минут. Мы уже билеты заранее забронировали, уже бежим. После фильма снимем вам свое мнение о а, да. фильме. Мы идем на полный расколбас, да. должен быть топовый фильм. Такая ситуация у нас случилась, мы пошли на этот фильм, на мультик, оказалось, что там ограничение 18+, мы думали пусть... не, но, в принципе, Мы знали об этом, на сайте написано. Но она говорит, а что что, чтобы пойти, да, это мультик причем, не знаю, почему 18 плюс. Говорит нужен паспорт. вход только по паспорту. Хотя мы уже не раз ходили на фильмы. Но... <связываем> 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 да, да, да. Непонятно. Мультик какой-то 18 плюс, да еще и вход по паспорту. <связываем> в общем, да. В общем, сейчас. Ну, может, оно и получше. Ну да. Фильм но... да, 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 да. В общем, сейчас купили буллет, билеты еще сейчас на другой фильм. Да. Он ну, правда он на час позже. Ну ничего. На Джек ну, Ричард по с Томом да. Крузом. Да. Ну тоже вроде нормальный фильм. Том Круз снимается тоже в общем расскажем про Джек Ричер. Как, как это называется? Джек Ричер не отступает, Не отступает. да. общем, вот так, да. Мы решили закупиться. Вот. Смотрите. Не, что нас окружают. Ну мы решили вот этим вот закупиться фаркорн для фильма. Взяли, потому что в кинотеатре попкорн стоит как билет в кино. Да? У нас еще время есть много, да. поэтому мы ходим, не знаем, чем себя занять. Недавно открылся. кстати, Саша Шапик сейчас скупается все равно. Там вот холодильники, и телевизоры. Не, вообще выбирали камеру, тебя чтобы покупать. Стреля GoPro. Дорога пока конечно. 20 тысяч гривен. Сказали, Пусть что будет. на зиму будет дорожать. Еще на полторы тысячи поднимется цена. Ты что типа. Ходим мы сейчас. А где? Что это за магазин? Эльдорадо вроде, да? Да, Эльдорадо. Что все тут все есть? Стрелки ножи, так просто взять вот из резы включил стиральную машину начай. она уже начала работать Там, кстати она с этим с экраном и он даже сенсорный короче ребят посмотрите какой-то телек офигенный главное посмотрите на сцену почти да. 200 тысяч мы пересчитали да. это 7800 долларов короче такая цена бомбезная вообще да, купить. Купить. смотрите это Samsung Суд что-то ТВ. Нет, ну мы не рекламируем. Мы Нет, это не, не реклама. Samsung еще не платил за рекламу. Ну, всего лишь там 10 тысяч долларов на забор. Всем смотрим. Вот цена его. Ребят, вышли мы уже да, с кино. Да. Уже правда поздновато, сколько сейчас время? 10 часов уже. Да, 10 часов минут без 5. Ну, фильм понравился. Классный. Кстати, очень то, что мы не смогли попасть на вот этот мультик, у нас Ну, видите, ребята, все к лучшему. Да, да, да. Все, что не делает... Том это Круз, это реально да, пьяный актер. Да, Том Крузом, еще раз, как назывался? Эээ... Джек... Сейчас посмотрю. Забыли, как его называется. У тебя выхода? У меня два выходных, в понедельник. Мне так еще, блин, так э... что завтра это Рано вставать да. в 6 утра. Я за выходные вообще ничего не сделал с уроков. Так что я не знаю, что у меня завтра будет. Н наверное, будет полный пиздец. А я сегодня выспался, хорошо. Я тоже сегодня выспался, но завтра как сюда не высплюсь. Я уже привык, в общем, не высыпаться. Мы опять гуляем по вечернему Киеву. Все-таки тут очень красиво. Да, и Ребятки, мы уже разошлись по домам уже хочу спать жестко потому что завтра надо идти на учебу а вам советую подписаться на канал поставить лайк под этим видео написать комментарий подписаться на ссылочка будет в описании всем удачи и всем пока